Привет! Вы проголосовали за капибару. Тапай 2 раза по экрану, и я ее создам. Открываем бендер, удаляем куб. Эй! А ну стой, паршивец! Ищем референс капибары. Находим. Устанавливай его в блендере. Затем создавай куб, разрезай его на 2 части. Добавляй модификатор Mirror и ставь здесь галочку. Не забывай следить за осями. Переходи на вид сбоку и начинай экструдировать! Неожиданное экструдирование. Экструдируй в свое удовольствие, пока не заполнишь всю модель. Немного подровняй бачка. Затем переходи к лапкам. Старайся повторить примерный контур капибарных лапок. Задние тоже. Добавляй дополнительные грани с помощью Ctrl-R, чтобы придать объема и округлости. Выделяй полигон и жми I, чтобы вставить лицо. Stop! You violated the law! В смысле, мы делаем ушки? Продолжай двигать полигоны и не забудь написать в комментарии свой любимый сайт, который ты смотришь в режиме инкогнито.